Смотрите, вот старые выглядят эти штучки, как они называются? Я забыла. Вот старые были ключики от резиночек вот таких вот. Вот они такие старые были. А вот такие сейчас новые. Смотрите, по бесконечности. Это я не могла найти. Откройте их. Вот нашла. Вот старые, вот новые. Вот эти. Я буду красным для мальчиков. Чё? Сам халяву. Не могу покупать я их. Я буду снова. У нас будет это самое. Я буду носить город. Это не так. У нас тут все сходит с ума. У нас спасите, за вас. Гиганта. Незаконная вещь. Это надо попробовать. Ладно, может, руками попробовать, я не знаю. Где крючок? Иди нафиг! Вот, я не могу подцепить! Я забыла, что вспомнил. Я крючок. Я вот эти крючком люблю. Ваши крючки люблю. Всё, давай уходи. Ничего не запись. Освежи лицо. Всё, я понимаю. Где лезет? Блин, у меня собрался расступаться. Ты что тут примерял? На что ты мой примерял? Хотя она пообещала, что я к нему комплект. Я сейчас руки стекла. Что ты мне сделал? Чего сказать? А ты Дима? Куда? Его не сильно. А я тут вообще не делаю. Я тут вообще не делаю. Ну и станция правда. Где? Где? Мать, я мама.